Выиграли, хорошо, но не справились с защитой, они очень много дали забить. Пока ничего, так сказать, не могу особого. Защита, очень много дали свободных бросков, плохо ротация шла. Ну, Ожидалась тяжелая игра, готовились к ней, разбирали где-то идет недооценка, выполнение каких-то этих. Но главное, что победили. Неординарная команда, которая попадает. Нам тяжело с такими играть. Нет? Есть четыре победы над ними. Будем сделаем выводы. Кто не дорабатывает, будем думать о их существовании в команде. Ну, к сожалению, мы проиграли. В принципе, мы очень Была очень хорошая игра. Мы пару моментов посетили, нужно было в принципе, победу. Ну, я доволен, что мы сегодня демонстрировали процентов, наверное, 75 игры. Мы хороший баскетбол показывали. С нашим составом. И показатели хорошие. Ну, то, что мы проиграли, мне кажется, это ближе к закономерности. Они все-таки посильнее. На сегодняшний день Динамо по это лучшая команда Суперлиги. Какое они место займут, это другой вопрос. Поэтому на сегодняшний день я очень доволен. У нас, конечно, еще сегодня не хватало Мусиенко в ротацию. Но ну, завтра он приезжает в Киев, начинаем реабилитацию. А так, сегодня я очень доволен игрой. Периодически была очень сильная игра, хорошая игра. Поэтому хочу поздравить закономерной победу «Динамо». Ну и надеюсь, что мы ее не испортили с точки зрения э, в одну калитку.